Это Нет, вот невозможно, это не профессионально. Кто это здесь? Нет, вот это... Она задает вопрос, не слушает и задает следующий вопрос. я хотела дополнить. Я не буду здесь участвовать. Пригласить орально, очень рада, что Орально? Реально. Якутский кинематограф начал шуметь очень хорошо. Видимо, такие, что-то они там распоясались. Это, во-первых, надо объяснять и говорить, что это норма, да? Что Секс? это, да, про это можно шутить. В Казахстане, наверное, они же тоже такие люди более Сексуальные? духовные. Да, я спокоен. Абсолютно. Зимой даже вот у нас холодно, а мы лед заготавливаем зачем-то. Кормим огонь. Москву тоже кормим. Всех кормим, кроме себя. Ты куда-то азиат? Ну, конечно. А ты кто думал? Афроамериканцы? Всем привет, и снова с вами Дарья, сетевое издание «Улус Медиа». Мы снова приглашаем популярных людей из Якутии. Сегодня у нас Василий Габушев, стендап-комик. Вася, привет. Всем привет, здравствуйте, Дарья, здравствуйте, Улус Медиа и хухахаха. Все почему-то называют тебя Бабушкин самурай. Пожалуйста, расскажи, откуда такое это псевдоним, название и почему все так говорят. Это название моего первого сольного концерта, первого и единственного на данный момент в Ютубе. Бабушкин самурай. Ну, здесь все просто. Бабушкин, потому что я воспитывался бабушкой. Самурай, потому что мне близка эта философия. У меня в начале концерта есть цитата: «Здравый смысл не позволит делать великие поступки». Это цитата из Хагакура «Путь Бусидо». Бусидо — это свод, принцип и правил самурая. Короче, ну, я часто сравниваю свою жизнь с какой-то самурайской философией, потому что в целом я достаточно много езжу, и у меня как будто бы реально нет какой-то общей цели, но есть очень большой путь. Вот. А Бабушкин самурай — это потому что самураи — это вольные воины, они принадлежали только одному хозяину всю жизнь, ну, как вассалы, короче. И я вот Бабушкин такой самурай. Ты чувствуешь духовно себя, что ты самурай? Ну, в целом, да. Я об этом всегда всем говорю. Я не думал, что я как-то запрограммирую свою жизнь таким образом. Я даже в моментах и не рад, что я говорю, что я самурай. Но, видимо, если выбрал, то буду идти до конца. Я знаю, что ты из Амги. Ты Да. прям из Амги или из поселка? Я прям из самой Амги. Да. Ага. Получается, ты учился в второй Амгинской школе. Да. И расскажи, как вот с детства у тебя появилось чувство юмора? Всегда оно было? Или же оно проявилось только там ближе, когда ты там уже осознанно стал понимать свою жизнь? Или это прям ты вот в 5 лет выступил, стишок рассказал, и все, пошла твоя карьера человека, который публичный ты стал? Да. Ну, прежде чем я буду рассказывать, я действительно из Амги. Я вот сейчас вот так сделаю. Серьезно? Ничего себе. Это что, значок? Не Это вижу. мой орден гордости Амги, на секундочку, чтобы все понимали. Да, ты же сейчас скажу, в каком 2020 году, по-моему, получил гордость Амги. Почему? Ну, давайте на предыдущий отвечу, Да-да-да. и мы перейдем к этому. Это я просто, чтобы сразу. Мое любимое Амга Патриотичный. всегда вот здесь. Так, юмор. Ну, наверное, с детства, когда я какие-то номера и пародии устраивал дома для бабушки, потому что я услышал фразу «смех продлевает жизнь», и я начал ее смешить. И такой, ну все, она смеется, значит, будет вообще очень долго-долго жить. Прям с детства или... Прям с детства, когда маленький. И мне бабушка прям с детства говорила: ну, тебе надо, конечно, в театральное поступать. Ты, конечно, артист. Потом, по ходу дела, в школе, несмотря на то, что я был отличником учебы, короче, с 1 по 11, да, у меня золотая медаль, я придумал гимн в школе. Серьезно? Да, с одной Ничего стороны, я себе. был задротом, а с другой стороны, я был очень веселым компанейским чуваком, который очень сильно всех тормошил, что-то там приколы рассказывал. И в 5 классе, по-моему, либо в 6 я попал в школьный КВН. Была сборная команда учеников и учителей. И в школьный КВН меня привел ныне известный режиссер Дмитрий Давыдов.
Серьезно? Да. Ничего. Вы Что он- с того времени были знакомы уже? Да, А, он как это работал круто. у меня в школе учителем. Нет, какой-то там детский, Может, который кружок отвечает за какой-то? мероприятия. Вот как А, эта наверное, должность. оргкомитет был. Да, В да, оргкомитете, да. скорее всего, был, он Да. устраивал какие-то мероприятия. Да. Скорее всего, так оно и было. Как относились к тому, что всегда ли ты хорошо шутил в школе? Ну, и были ли какие-то поддевки, может быть? Позитивно ли они относились к тому, что ты шутил, вообще участвовал в КВН? Как они тебя продвигали? Ну, я помню такое, воспоминание, когда вот ты переходишь из начальной школы, вот из 4 Среднюю, да? класса в 5, Мгм. Это среднее называется. среднее среднее. звено. Ага. Появляются учителя, появляются разные предметы. И мне нравилось, я по воспоминаниям, как будто бы я перешел в какой-то колледж, я такой, вау, ничего себе, все такие разные учителя. И был учитель географии Николай Семенович, и он что-то какие-то шутки, во время урока давал, и я такой, о, прикольно, я ему в ответ отвечал, А, да. И он меня оставил после уроков и сказал, никогда так больше не делай. И вот это было первое, наверное, и единственное за все время, когда мне сказали там, ну, не шути так. А так в целом все поддерживали. Ну как, не препятствовали тому, что я юморист. а в семье? Бабушка как? В семье, да, в семье все. То есть мама выкупает мои приколы, бабушка выкупает мои приколы. Они, кстати, были ли на твоем выступлении, где ты использовал там нецензурную там лексику? Да, я же в Анги выступал концерт дал. А, то есть там были такие вставки нецензурной лексики, Да, да. какие-то черный юмор, Да, то есть да. и как отреагировали? Как отнеслись? Сначала я... Было ли стыдно, когда выступал? Ну, Нет? конечно, у меня там учителя, у меня там семья сидела. М, И мне сначала дали рекомендацию не материться. Но стендап — это свободный жанр. И чаще всего, мат чаще всего выступает в роли какого-то, клея или как-то, как сказать. То есть иногда Шарм он такой гораздо придает, наверное. сильнее Мгм. дает тебе, описывает слово, чем если ты его заменишь на какой-нибудь цензурированный вариант. Это уже будет не так круто и не так будет звучать. Ну, грубо говоря, да. Ну, то Мгм. есть иногда он усиливает шутку, а иногда он может быть не к месту. Я знаю, что сейчас я научился как-то следить за тем, что идет у меня в потоке там маты, не маты, но вот мое начало — это когда я прям из меня это лилось, потому что это волнение, потому что это какой-то тремор, и мат — это просто когда ты сохраняешь в себе какое-то спокойствие, может, не знаю. Ну, а как ты, кстати, стал определять, когда мат к месту, а когда нет? Осознанно или... Когда уже начал работать прям с материалом, очень много выступать, появился какой-то опыт. Тогда, наверное, На да. опыте. Так, окей. А ты закончил вторую МГИНскую школу. Почему уехал из Якутии сразу после окончания в 2015 году и почему выбрал именно Хабаровск? Мгм. Ты закончил экономический колледж права или как, Ага, поправь да, меня? да. Я закончил Хабаровский государственный университет экономики и права по Мгм. специальности Human Research, Как? HR, управление А что- персоналом. А, почему именно это направление? Я хотел поступать на ГМУ, Государственное муниципальное управление, но мне не хватало баллов. И был такой выбор. Я поступил на это. Почему именно Хабаровск? Все просто. Вообще у меня был выбор и Москва, Петербург, там. Мгм, То Центральный. есть, я из такой, так скажем, малообеспеченной семьи, и выбор города у меня был прям в прямой зависимости от ценообразования за билет. М, Я не хотел оставаться в Якутии, потому что на тот момент, это я уже сейчас могу говорить, на тот момент мне был не близок этот менталитет, не близок этот мир как-то в целом. Я чувствовал себя чужим. Я очень много раз получал, так скажем, по лицу за то, что я разговаривал на русском, будучи в МГ. ой. Да. И было, как-то дискомфортно. И сейчас уже по прошествии времени я очень сильно люблю свою республику, свой народ, свой культурный код, пытаюсь об этом как-то в творчестве говорить, но на тот момент мне было тяжеловато, и я очень сильно хотел уехать, и я уехал. Планируешь ли учиться дальше вообще? И как ты думаешь, нужен ли сейчас диплом, нужно ли учиться? Образование получать? Да.
Я хочу получить второе образование актерское. Актерская? Да. Вышку уже, получается. Да. А, супер. Да ты уже и так вылитый актер, мне кажется. Да, ну Что вот. не хватает тебе, по твоему мнению? Чему бы ты хотел научиться, если ты хочешь пойти учиться? Ну, в случае с актерством это же ремесло, то есть Мгм. надо... Постоянно работать Да, над собой. то есть надо понять, как это работает внутренне, внешне. То есть хорошо бы поступить к какому-нибудь прям очень такому талантливому мастеру, узнать подноготные этой профессии и так далее. Я все равно, то есть даже если я где-то что-то там снимался и могу там как-то в кадре побыть, это все равно как-то типа верхушка айсберга. Мгм. То есть мне нужно прям целиком погрузиться. Вот. И Могу получить. ли я спросить, что через 10 лет ты видишь себя все же тем же стендап-комиком, либо же актером? Я вообще планирую быть шоураннером. Шоураннер — это когда и ты и комик, и актер, и автор, и вместе. сценарист, да. Но через 10 лет я бы хотел уже иметь опыт в кино. Я бы хотел очень сильно в якутском кино сняться. Серьезно, не приглашали еще? Я думаю, Давыдова же пригласят знаешь? скоро. Ну да, конечно. Я Может, думаю. пригласит когда-нибудь. Да. Так, погнали дальше. Немножко вот ты затронул тему КВН. Ага, Где тебе вручили мистер КВН. да. А как в то время ты придумал шутки? Это же было в 5 классе, поэтому Да. как ты придумал шутки, откуда черпал идеи, может Мгм. быть? Вот расскажи про это. Мы писали все вместе. Тот же Дмитрий Леонидович Давыдов очень много нам написал. Мне дали эту номинацию, потому что я хорошо импровизировал. В КВН есть, как она называлась? Разминка. Прогрев? Когда Нет? ты стоишь и что-то там задавали вопросы из зала, жюри, по-моему. И я смешно отвечал. То есть уже на тот момент я как-то их, видимо, удивил своей импровизацией. И они мне дали эту номинацию. И подарили первый в моей жизни этот DVD-проигрыватель. А тебе так тогда было 10, 11? 11, да, Возможно, наверное, где-то? 11-12. А, все, и в то время ты уже был... Да, и меня Гениев. поздравляли по бегущей строке в МГ. Вообще было. А, вот внизу, да? Да, Те- да. О, блин, это очень круто. Да, Не я зря прям ты гордость. после объявления о панихиде меня поздравляли. Ну, это же бегущая строка. Ладно, супер. Так, пошли к историям. История, которая поразила или удивила тебя в начале пути, когда ты приехал уже в Москву. Давай туда уже немножко углубимся. Как начинал? Где-то я в каком-то интервью видела, что ты вначале начинал, продавал велосипеды. Да. По-моему, тебя начали узнавать после какого-то шоу. Да. Начал участвовать. Вот, как ты вот переехал, как ты решился без ничего, вот у тебя нет ничего в кармане, ты пошел просто на бум, куда ты пошел жить, не знаю, какая-то же проблемы. Да. Вот можно кратко рассказать? Я 2 раза в Москву переезжал. 2 раза? Да. Ты, то есть, возвращался в Якутск и Нет, потом... в Хабаровск. В Хабаровск, и потом уже... Да. Давай про первый сам раз. Было ли тяжело? Да, Что первое тебе мешало и что было самым сложным первоначально? Ну, адаптация в большом городе, в мегаполисе. Я еще уехал с Хабаровска в декабре за полгода до защиты диплома на 4-м курсе. Да, ну я импульсивный очень человек, решил все это бросить и уехать в Москву. Встретил Новый год в Москве, прожил месяц, повыступал, мне все понравилось, но я не знал, как грамотно совмещать доходы, заработок и выступление, то есть и где мне жить. И поймал там депрессию какую-то прям лютую. Плюс еще, ну, для семьи, когда ты бросаешь высшее образование резко так, ради чего-то, каких-то странных штук. То есть они там прям очень сильно переживали, и ради них я вернулся обратно, закончил уже учебу и осенью вернулся в Москву. Так, тогда как у тебя появляется творческое вообще вдохновение? Откуда ты берешь идеи? Бывает ли такое, что вот увидел ситуацию, и у тебя зародилась там идея в шутке, или такого нет? Как у вас это вообще происходит? А про работу мы не будем говорить? Ты задала мне вопрос про работу. Про первое выступление я спросила. Или... А что там ты говорила? Я велосипеды продавал. Это как-то... Про велики, как продавал, то, что вот тебя стали узнавать после первого выступления, то, что первая это твоя работа была, ты продавал велики, Нет. условно говоря. Нет? Нет. А что тогда было первой работой? В Москве.
Я работал на Курском вокзале, продавал беляши. Бельши? Да. Долго? Хороший заработок был в то Нет. время? Нет. Узнавать меня стали, когда я попал в Росбаттл Лейбл.ком. То есть до этого еще более-менее как-то маленькая такая... Полгода я выживал в Москве жестко. Я Беляшей. месяц там поработал, я везде работал. Ну, Продажником, промоутером. Короче, любая работа, которая приносит деньги либо день в день, либо по неделе, короче. Как фрилансер, Да. получается. Я ходил в ростовой кукле, в Сокольниках, в летних кроссовках, короче, по 6 часов, а потом бежал выступать. Ну, стендап — это Красавчик. тяжелая, короче, тема. То есть первое время было... Я не знаю, что мной двигало, то есть было очень тяжело, но я продолжал, короче, выступать. И спустя полгода я вот попал в съемки, и уже... Там же это как снимается и выкладывается не сразу. То есть мы сняли, и спустя тоже Какое-то полгода время. летом была пандемия, я работал на велопрокате в парке, и вышел выпуск, и тогда все пошло-поехало. И ты все бросил все эти подработки и стал уже... Не сразу, кстати, не сразу. Не сразу? Да. Со временем, получается? временем, да. Супер. Тогда вернемся к тому, где берешь идеи, вдохновение. Откуда вот люди, которые умеют смешить, при том, что это удивительно, сами же не смеетесь, хотя капец смешно. Это вот как закладывается, еще такую огромную программу, ты возьми, выучи, где-то что-то возьми, целый год еще что-то там вот придумать, это же тяжело. Поэтому откуда берешь идеи? Я не хочу говорить за всех комиков, но, короче, За себя, большинство как у тебя комиков, бывает. я в том числе, это травмированные люди. И у нас взгляд на какие-то простые вещи Уже он достаточно по-другому. такой необычный. Я вот иду, и я что-то вижу, люди как-то общаются, или какая-то ситуация в торговом центре, либо просто вот даже сейчас у меня уже материал идет, как мы с тобой общаемся, серьезно? да, и как я здесь вообще себя чувствую. Вот у меня заметки в телефоне, и приходит какая-то мысль, и я сразу записываю. Потом прихожу дома и разгоняю. У тебя вот как ты сопоставляешь, что зачем должно идти? Вот шутка за шуткой, ты же как бы историю рассказываешь. Да, типа Как того. выучить такой большой материал? Это нужно обладать какой-то крутой памятью? Или это вот как сказать, как рассказ, как будто пишешь, вот, и запоминаешь, словно. Это же твои шутки, твои идеи, поэтому поделись секретом, может быть. Ну как? Поначалу ты учишь. Поначалу ты пытаешься слово в слово рассказать так, как ты написал эту шутку, а потом по стечению времени ты не учишь, это просто от тебя идет. Ну как? То, что я хочу сказать, всегда же у меня в голове. И все. И просто запоминаешь. Ну да. А это правда? Где-то я вот слышала, что люди, которые вот выступают со своими шутками, они, получается, чтобы проработать вот этот материал, выступают где-то в маленьких барах, Да. маленьких ресторанах, Да. ожидая реакцию гостей, чтобы потом выступать уже на публике большой. Да. Это правда, да? Абсолютно То есть ты тоже так делал? Да. Были ли какие-то моменты вот некомфортные, неловкие, когда прям вообще тишина, никто не смеялся? Были моменты, когда я дрался со зрителем, Почему? что ему не нравились мои шутки, а мне не нравилось то, как он себя ведет. Поведение, да? Ну да, типа он был пьяный, вышел ко мне на сцену, замахнулся. Я попытался дать ему сдачи, нас развел ведущий. То есть бывает, Жестко. к сожалению, это издержки нашей профессии, когда мы выступаем в барах тех же. Это называется открытые микрофоны. Вот, открыто. Да. И чаще всего они бесплатные. Люди ничего не платят, просто сидят в баре, пьют, выпивают, либо просто приходят и не знают, что там будет стендап-вечер, и они не готовы к нему, и им это не нравится, и они показывают то, как им это не нравится. Недовольство. Вот. И ты пытаешься как бы достучаться до людей, которым ты вообще не нужен и не интересен, как бы на 5 минут их внимание поймать, и чтобы хоть как-то мои шутки их зацепили, короче. Ты же это все копишь, и вот как получается справляться со всем вот этим вот грузом, с недовольством людей, тем более с хейтом, я уже молчу про комментарии в интернете, а тут же вживую ты тет-а-тет просто с человеком. Я расстраиваюсь, но потом приходит другой день, и там уже все очень хорошее выступление, я такой, все норм. Я сублимирую там.
у тебя есть какой-то заранее позитивный настрой в твоей жизни вообще в целом? Нет, Нет? я ненавижу эту жизнь. Почему? Вот расскажи, поделись. Мне кажется, это Что же... она жестокая, несправедливая. Мгм, почему? Ну Почему как? ты так думаешь? Не знаю. Ну, много причин на это. Да Каждого не, друга. шучу, конечно. Да нет. Ну как понять настрой? Типа я просыпаюсь, и как эти блогеры в университете, типа, мой день на гатончике, Ну, не тост с взял? авокадо, кофе, эспрессо и йога. И это мой Эмоционально день. как-нибудь по типу... Как бы я нахожу в себе ресурс, как бы каждый день я начинаю с бокала просекко, и как бы это мой день, окей? Нет, я просто просыпаюсь такой, так, ну надо поесть, надо погулять, надо встретиться, надо решить вопросы. Боже мой, можно еще чуть-чуть поспать. Все, как у всех людей. Вот в Якутске я сейчас тут, оказывается, востребован. У меня открылся мир бартера. Я ем роллы, очень много роллов. А до этого Якутск как-то Но я не задерживался здесь настолько долго. Ты подвел хороший вопрос. Очень многие интересовались, почему вернулся в Якутск. Я нашел любовь. Мгм. И все, заберешь ее с собой тут или... Нет, ну, как бы, у нас с ним все хорошо. Мгм. Ну ладно, шучу. Я просто задержался, потому что я открыл для себя Якутск по-новому. У меня здесь Только в появилось- этом году? Только в этом году, да. Честно клянусь. Оказывается, здесь можно работать, здесь можно тусоваться, здесь можно находить интересных людей, которые тоже творческие. Мы сейчас здесь делаем проекты, и люди готовы к этим проектам. Посмотрим, мы сейчас их отснимем, покажем. Посмотрим. А ты как-то выбираешь, вот в каких проектах участвовать, а в каких нет? Вот как... Да, конечно. Реально как отбираешь? Что тебе интересно или что в общем? Да. А вот что тебе интересно, ближе по душе, ты выбираешь, вот Да, я да. вот поучаствую там. А Да. всегда ли спрашиваешь, вот, например, вот у меня такой прайс, Ага. вот, только вот за эти деньги буду выступать. Ну, Да, то есть да, участвовать. конечно, потому что у Да? меня менеджер даже есть здесь. В Якутске он появился. Вот, как раз, где-то ты говорил, да, как раз, что его не было. Почему у тебя Не тогда было. не было менеджера, а сейчас он появился в Якутске? Что в Якутске надо уметь договариваться. Я не умею вообще договариваться. Я такой, вот столько-то мне нужно, и сосиску в тесте, пожалуйста. А менеджер говорит, так, это артист серьезный, у него есть имя, вот столько-то. И я такой, ух ты. Он в этом году появился тут в Якутске? Да-да-да. Но это мой близкий друг, он тоже стендап-комик. То есть Максим он... Юцефа. Максим Юцефа мой менеджер. Он твой менеджер стал Да. в этом году? Да-да-да. Блин, ну хорошо, что я с тобой лично разговаривала, Да, наверное, да. заканули бы, наверное, цену. Смотри, он, получается, будет на дистанционке, да, помогать тебе, если ты сейчас улетишь в Москву, и общаться будет, получается, с Не, ну, с ними, посмотрим. На данный момент в Якутске он мне помогает в плане договоренности там. Ну, он тоже красавчик, между прочим, да, нормально Максим, выступает, вообще классно. Да, Он, по-моему, когда еще был Байбалова. знаменитый, когда еще мелкая была, по-моему. Но он вообще до сих пор держится так, вообще супер классно. Максим? Ну, да, молодцы, вы крутая пара. Да, Будете спасибо, нас- мы любим друг друга, Максим. Сработаетесь, наверное. Тебе сколько, 26? Будет в ноябре. 26 будет. Я увидела в интервью, где ты сказал: «Безумие и абсурд жизни — это и есть мое топливо». Твоя цитата. Мгм. Сможешь Классная объяснить? цитата, да? Я вообще Очень. иногда такие фразы заумные говорю. Нет, это точно твои слова? Да, Просто... это мои слова, да. Вот. Объясни, пожалуйста, безумие и абсурд. Что ты под этим подразумеваешь? И раскрой нам вот свои мысли по этому поводу. Ну, комедия на чем строится-то? Мы говорим По-разному. обычные вещи необычными какими-то словами. То есть Мгм. в каждой шутке должен быть абсурд. В каждой шутке должен быть какой-то элемент неожиданности. То есть смех — это же реакция в мозгу, которая такая: нифига себе, вот так ты придумал, ха-ха-ха, смешно. И безумие и абсурд, ну, оно повсюду на самом деле. Просто я чуть, наверное, как-то научился больше этого замечать, что ли, вокруг. То есть люди, того не замечая, сами по себе несут какую-то безумную, наверное, составляющую в себе. Все?
Да, абсолютно все. А чаще всего, когда ты придумываешь, это импровизация или это, выдуманная вставка, безумную какой-то необычной фразы, или это Ага. прям реально-реально? 50 на 50. Что-то прописываю, что-то на ходу вставляю. В 2020 году ты стал победителем YouTube-шоу Алексея Щербакова «Roast Battle». После этого тебе более-менее пришла огромная популярность. Да, Да? было такое Ты дело. считаешь ли ты так? Расскажи, как готовился? Как готовил шутки? Долго готовился? Как тебе Месяц. атмосфера? Месяц? О, так быстро? Как тебе атмосфера? Сложно ли было? Вообще, Конечно, как тебе сложно. Мгм. Я залетел туда, будучи неизвестным, странным персонажем. Там были популярные люди, популярные комики, которые имели уже свою аудиторию. Мне нужно было как-то показать себя, и мало того, что показать себя, еще как-то не рассыпаться и не посыпаться. Во-первых, это был мой первый эфир. Во-вторых, много что шло не по плану, но Да? на самом деле по плану. То есть даже в выпуске заметно, что я первую половину, мои шутки вообще не заходят в тишину. Чуть-чуть было, да. Да, было так, что ни комики, ни зрители в момент съемок не понимали, что я вообще говорю. Первую половину. А вторую половину они уже начали выкупать мой стилек и такие: нифига себе ты интересный чувак. И тогда что-то начало, получаться. Я посмотрела с выступления с Дмитрием Масленко, который тогда был, и ты там шутил про кажется, фей, про что-то еще, про пещеры, по-моему, что-то Да. такое ты шутил. Щербаков рыгает, вам не стыдно вообще? Мне вообще, я пернуть могу, хочешь? Потом, наедине. Так, давайте поаплодируем Диме Масленникову, хороший парень. Как готовился именно к этому герою? Я посмотрел в Ютубе его выпуски, и то, что мне казалось странным, я выписывал. Мы, кстати, недавно выпускали про хейт-шоу, почему это так популярно и почему стоит от этого убирать детей. Это очень популярно. Всем людям почему-то нравится, когда кто-то над кем-то издевается, над кем-то прикалывается. Как ты думаешь, почему такая тенденция в современном мире у молодежи? Молодежи? Да. Ну, не только, кстати. Мне кажется, почти у всех. Да. Почему так? Как ты сам думаешь? Ну, И каждым. Мгм. Все, задавай вопрос. Это просто... Нет, Это вот это- невозможно, это не профессионально. Кто это Нет, здесь? вот это... Она задает вопрос, не слушает и задает следующий Нет, вопрос. я хотела дополнить. Я не буду здесь участвовать. Ну все. И считаешь ли это нормой? Забыла добавить. Ну, давай, Вась, Да ладно, просто. нормально всё. И считаешь ли это нормой? Это очень важно. Что нормой? Считаешь ли Ничего не это понимаю. нормой, что хейт-шоу набирает популярность? Ну, хорошо, я поняла. Ну давай. Ладно, я расскажу. Хейт-шоу. На самом деле всегда так было. То есть школа. Мы возьмем Да. школу. Очень токсичная. То А есть в почему? У классе тебя есть так было? одноклассник, одноклассница, который тебя обзывает или который над тобой подтрунивает. Вот она база. Вот идет со школы все. Вот есть какие-то там в школе стычки, не стычки, то есть по-любому есть такое. То есть это тоже часть хейт какой-то культуры. Далее, ты со школы уходишь, да? Кто-то идет в армию, кто-то поступает в высшее образование. Там тоже есть какие-то такие штуки, когда ты адаптируешься, и над тобой либо ты прикалываются. Работа тоже самое. То есть чувак в вашем коллективе, который такой: эй, сейчас я, конечно, ну че, девчонки, пьете тут водочку, да, в чашечках? Ну, какую-нибудь такую тему. Ну, то есть люди почему-то такие: вот что вы там в интернете друг на друга материтесь, там шутите, а сами в повседневной жизни делают то же самое абсолютно. Ну, как бы, ну, это правда. Ну и хейт-шоу, оно популярно, потому что если не каждый, то абсолютно там каждый второй, третий делает то же самое в повседневной жизни. То есть это просто нравится наблюдать за тем, как один второго стебет, третий там на это еще что-то накидывает.
Все ты можешь говорить. И вот, кстати, хейт-шоу и черный пиар, к сожалению, это работает. Ну, то есть... К сожалению, то есть ты не считаешь это нормой? Нет, ну, не, я считаю это нормой. Потому что, то А, есть ты считаешь часть, это часть нормой? моей профессии. Но... Я считаю это нормой, потому что я знаю, как это работает. А если вот как обычный смертный, ты Да думаешь? не, ну я вообще не моралист, не моралфак. То есть тем, кому это не нравится, ну идите просто, идите и сидите в лесу. Это часть социальной жизни, когда, короче, я не понимаю этих людей. Они же еще смотрят сами эти выпуски, они вот так досматривают до конца и пишут эти комментарии. Ну, в чем логика? Не понимаю. Я бы вообще с удовольствием прожарил многих вообще людей в Якутске вообще. Да, например. Да. А? Кого бы Да, всех прожарил? вообще. Серьезно? Всех блогеров, не блогеров. А как ты к этому не очень относишься или? Нет, почему? Я просто хочу эту культуру здесь, в Якутске, развить. Ты думаешь, она не развита? Ни в одном другом городе, где бы я ни был, не был так сильно развит Твиттер. А что значит якутский Твиттер? Да. Это каждый раз какие-то ссоры, какие-то сплетни, какая-то желтуха, короче. Нет каких-то там добрых вайбов. Ну, может, они есть. Сейчас, вот даже сейчас, когда это посмотрят, возможно, какие-то якутские твиттер Якутска, возможно, они скажут: блин, что он там несет? Или не скажут такого. Якутски любят это. И мы вот недавно делали прожарку Анжелики Протодьяконовой. Да, я смотрела. Да. И в Твиттере все такие: господи, что вы устроили, будете издеваться, что вы там придумали, бла-бла-бла. Тем не менее, мы собрали 120 человек. Очень интересно. Все зашло, Анжелика сама, оказывается, с чувством юмора, с самоиронией. Так это же круто. Чувствуется через Когда человек соглашается на такого рода формат, тем более в Якутске не было такого ни разу. И она согласилась посмеяться над собой вместе с нами, не побоялась и еще сама угорала, так это же классно. Ну, то есть это гораздо круче, когда такого не делают, и все такие зашоренные в этом плане, типа, прожарка, что это где просто друг друга обсирают. Нет, это вы просто показываете свой уровень самоиронии и то, насколько вы готовы к такому виду, типа, развлечения. То есть все просто. К такому контенту. Да. Как научиться вот этой самоиронии? Вот кому-то, возможно, сложно над собой посмеяться. Свой Это же опыт. еще терапия, на самом деле. То есть, когда ты высмеиваешь свои проблемы, свои какие-то troubles, то, что с тобой происходит, ты как бы смех-то над собой, он же тоже терапевтически держит, потому что как бы тем самым ты показываешь, что ты этого не стесняешься, ты этого не боишься, ты это транслируешь, ты это показываешь, и это вообще не та боль, которая должна тебя грузить. Я эту боль высмеиваю, и вообще круто. И все, уже сейчас у тебя спокойная такая духовная психика, которая реагирует. Да, я спокоен. Абсолютно. Я здоров морально и физически. Я вообще спокойный человек, я адекватный. Ты, получается, Овен, да? Если ты такой... С фигалей. Нет? По мне незаметно, кто я? Овен. Нет. Нет? Скорпион? Да, я скорпион. Скорпион? Вот либо Овен, либо Скорпион. Я просто не знаю, когда у тебя А день ты вот рождения. это из этих гороскопных, да, которые... А, ты вот это, тогда понятно. Я еще ненавижу людей, которые узнают, что я скорпион, и такие: а, все понятно. Вы абсолютно меня не знаете. А ты И- веришь в такое, нет? Не, ну, конечно, да. То есть у меня асцендент, по-моему, в Овне. А, нет, в Стрельце у меня В асцендент. Стрельце? Значит, ты спокойный. Ну, когда как? Почему тебя... Ну, если ты веришь в гороскопы, и тебе не нравится, что ты особо, прости за эту тему, может, она тебе не нравится. Ну, реально, сейчас каждая вторая тенденция, это пошла вот гороскопы, Таро. Таро, да, Сейчас да, ты да. можешь расклады на тебя делать, Да, откуда да. вот знаешь, и это, возможно, правда. Да. Люди любят верить во все угодно, кроме себя самих. Таро, конечно. Мою жизнь решат карты. Нумерология, да, черт возьми, цифры. Вот я родилась во столько-то и такого-то, и поэтому я юрист. Нет, ты юрист, потому что ты поступила на юридическое из-за того, что тебя туда родители погнали. Надо было сказать в свое время: я не хочу быть юристом, пойду в актерское. Не знаю. Просто чуть-чуть больше надо верить в себя, чем в какие-то штуки, которые из космоса вообще придуманы. Ну, может, знаю. это правда. Как можно все под одну гребенку? Возможно, есть какие-то общие черты,
там Скорпион, не Скорпион, но это не говорит о том, что это наизусть полностью о человеке все что-то говорит. Ну, просто пообщайтесь, поговорите друг с другом, не знаю, выпейте, не выпейте, сядьте где-нибудь и поговорите нормально, познакомьтесь, а не клишированно там. Все, это Короче, новая я цитата дед, твоя, я считай. дед. Я люблю поворчать, кстати. Помолчать? Поворчать. Поворчать? Да, как дед. Потому что я комик, у меня на все есть критическая точка зрения. Меня много что бесит. Ты когда-то давно, 2 года назад в интервью сказал, что якутский стендап не особо продвигается. Если взять вот северный стендап, как ты думаешь, за Да. 2 года изменилась ситуация? Нет. Нет? К сожалению. Так, почему? Что, какие, Мало что не инициативы. добавилось? От людей. Вот, да. Ну, то есть пару инициативных ребят в Северном стендап-клубе, Мгм. но, то есть, нужно, чтобы все были инициативные. То есть стендап якутский жив, он развивается потихонечку. Ребята стараются делать открытые микрофоны, проверки. Я вот сюда завез формат «Комики решают проблемы», когда 4 комика, и люди говорят свои проблемы, и мы их в комедийной форме решаем. А так, к Северному стендап-клубу я все это не устану говорить, нужен YouTube-канал, и нужно какое-то постоянное место. Все. И все поедет. Вот Максим, попроси, может, создаст YouTube. Максим очень занятой. Он занимается. Он сейчас выбрал путь, где он занимается там привозами крупных артистов, то есть комиков не сюда. на И это тоже очень круто. То есть в Якутск там, Щербаков может приехать, Сабуров может приехать. То есть в Якутск таким образом завозится стендап тоже, в том числе. И люди такие: ага, ничего себе, мы пойдем на стендап. А у нас, интересно, наши есть комики? Мы тоже хотим на наших посмотреть. Вот так Дай-ка это всё что-нибудь работает. YouTube зайду посмотрю, а Да. этого нет. Да. По-моему, у нас не шутят на якутском языке. Есть, Есть стендап такое? есть, да. Прям на якутском, Да, Да. очень хорошие ребята. Они собирают КЦ, Да. короче. В КЦ собираются. Да. Они несколько раз собрали sold out, и они развиваются, стендап. Я с ними познакомился вот недавно, и я прям этому очень сильно рад, потому Круто. что они развивают таким образом культурный наш код. Как бы важно знать свой язык, важно. И важно, то есть, уметь как-то привносить что-то в жанр, то есть стендапа, какой-то локальный, что-то прикольное. То есть и люди, например, те, кто ходили на тот же Саха КВН, но не ходили к Северному стендап-клубу, теперь могут ходить на Саха стендап. И это здорово. Это очень круто, что ты поддерживаешь так якутский. А ты сам знаешь? Да. Знаешь? Да. Серьезно, хорошо говоришь? Или Нет. просто ты говорил, что в АМГе тебя хейтили за то, что ты не говорил по-русски, Да, наоборот? как хейтили, меня били. Реально били? Да. Ну, это, наверное, в детстве. Это в школе было, да. Ну, все равно били. Били. Почему ты на якутском не говорил? Почему я на якутском не говорил? Ты же Потому знаешь. что я учился в русскоязычной школе, воспитывался русскоязычной бабушкой. Вот точно завирусилось видео, где ты говоришь о том, что мы кормим Москву. Это, конечно, очень... Да. Кормим огонь. Москву тоже кормим. Всех кормим, кроме себя. Отчасти, возможно, это правда. Да, от большей части. Да, отчасти это От правда. большей части акций наших компаний. Вот, и я думаю, что чтобы сохранить культуру якутскую, надо хотя бы свой язык знать. Да, и да. это круто, что ты говоришь о Якутии, говоришь, что тут не ездят на оленях, хотя Да. очень большая часть моих друзей из других городов тоже до сих пор так думают. Это Да, очень есть странно. такое, есть такое. То То есть я есть- когда выступаю в той же Москве, я спрашиваю: вы знаете о Якутии что-нибудь? Я такая: да, там олени и алмазы. До Всё. сих пор. До сих пор, да. Ну, это, конечно, нужно исправлять. И ты вот один из феноменов, который говорит о том, что мы такие же современные, такие Да, же да. обычные, что у нас все есть. Вот вопрос. Я посмотрела очень интересное шоу с тобой в Казахстане, Сенджи Бер, да, называется, правильно? Ага. Уже на Наурыз. Сейчас тоже попробую. И вот помогите мне объяснить. Я вот это пью, ем. Я вообще что делаю? Блин, извините, мне мои бифидобактерии звонят. Алло, да? Вот да. там, где ты сравнивал якутскую кухню с казахской. Да. Очень смешно. И я так и не поняла, что ты делал в самом Казахстане. Ага. Вообще, как твоя жизнь там проходила. Ага. Разница, вот поговорим давай про Казахстан. Go.
Так, я уехал в Казахстан, когда вспомнил, что я тюрк и кочевник в сентябре прошлого года. Недавно. Да. И я жил в Казахстане год. И на самом деле там было наших очень много земляков. В Алмате наша диаспора составляет 6 тысяч человек. Ух ты, ты где такую статистику видел? Потому что был ИСЭХ. А, да, точно, там Потому в Москве что был всякие ИСХ. мы делаем там движухи, и я знаю, сколько нас там. Казахстан я очень сильно полюбил, мне очень сильно понравилось в Казахстане, и, скорее всего, туда даже вернусь, что у меня там остались вещи и документы. Поэтому надо будет туда заехать. А сколько ты там был? Год? Год. Год ты там был, Год. получается. Практически год. Ну, плюс-минус месяц, короче. Ну, Ты год. там тоже выступал? Я выступал, там появился стендап-клуб, мы делали там движухи всякие, там очень много местных крутых комиков, приехало туда нас очень много. Короче, все как-то вот так завертелось, закрутилось. И меня в Казахстане знали, то есть у меня аудитория, оказывается, была в Казахстане, то есть и было вообще здорово, да. И меня воспринимали как своего там, то есть все очень любезно и гостеприимно ко мне относились, я такой, как здорово вообще, то есть не было никакого дискомфорта, я не загонялся, что я сейчас в другой стране, что я далеко от дома, то есть... Тебе было настолько комфортно, что ты остался там на целый год. Да, То есть там до этого не было клуба? Ты сказал, что там создали клуб, то есть до этого не там было? Там Ага. был, потом что-то случилось, он перестал существовать, и на данный момент это в Алмате, по крайней мере, единственный стендап-клуб, который есть. То есть там на русском тоже шутят? Есть ли там На клубы, русском, которые на на казахском. Да. так, 50 на 50. А как народ казахов относится к черному юмору? Как вот, есть ли разница между реакцией наших и вот, или абсолютно одинаковая? Есть. То есть Казахстан мне дал какую-то раскрепощенность именно в каких-то жестких шутках. То есть есть шоу «Секция казахского», великолепный Нурике. Короче, отдали мне раскрепощенность именно в том плане, что людям нравится грязючка, жесть Там. какая-то. Когда я перехожу какую-то черту, и они такие: вау, вот так, да, чувак. А здесь я попробовал рассказать тот же самый материал. Конечно, люди отреагировали, но видно, что чуть-чуть зажаты, короче, чуть-чуть, не готовы. А ты прям, они чувствуют дискомфорт, да, когда ты рассказываешь, и ты темы понимаешь? секса, например, там, и так далее. То есть люди... Здесь вообще удивительно, как будто бы здесь не занимаются сексом. Каждый раз, когда я говорю про секс, люди такие: а мы не знаем, что это такое. Ты же сам сказал, что нет воспитания такого, то, что вот в наше время не было такого, Да, что вот не было такого, что даже про финансовую грамотность условно не рассказывали, не рассказывали, как устроен человек, поэтому люди чувствуют дискомфорт, когда ты затрагиваешь те вещи, которые, он не научился, он не научился ни в семье, ни в школе, тогда, конечно, ему реагировать остается только так. Ну да. Это, во-первых, надо объяснять и говорить, что это норма, да, что Секс? это, да, про это можно шутить, про это можно говорить, что это абсолютно естественно. Секс. Да. Вот, и поэтому в Казахстане, наверное, они же тоже такие люди более Сексуальные? духовные. Поэтому они так вот зажаты. Занимаются сексом. Зажаты себя чувствуют. Да. Поэтому, наверное, нет. Сексом. Секс. Мы поняли, что это норма, надо это вот оставить в жизни. Так как У тебя... юмора нет границ. Еще одна цитата надо записать. Да нет, это все говорят. Просто Всё. нет такого, что о чем-то можно, о чем-то нельзя. Есть какие-то, конечно, там, связанные, возможно, окей, просто можно и жестить, можно и не жестить. Просто если ты уже смеешься над этим, ты принял правила игры. Не надо потом возникать. И вот тут ты говоришь, смех — это лучшая реакция, которая держит в тонусе мой своеобразный внутренний мир. До сих пор так? Ну да, я Или ты же поменялся ради уже? чего-то это делаю. Ну, вдруг ты уже чисто вот из-за работы, из-за того, что вот это вот тебе надо, вот поэтому ты так Когда делаешь. это случится, что я только из-за работы это делаю, Мало ли, я может закончу быть. этим заниматься. Никогда. Ну, надеюсь. Еще одну твою вырвала цитату. Очень много цитат моих собрала. Да, это потому что очень классно говоришь. Я Это всегда... сталкеринг называется. Профессиональная этика журналистики. Я прочитала все и узнала тебе все. Смотри, я всегда был и буду ненормальным, потому что сама норма перестала быть каноном уже давно. Да.
Что ты подразумеваешь под нормой? Сейчас очень странный мир, к сожалению. Очень много всего происходит. И здесь, при таких условиях, точно стерлась граница нормального и ненормального. И хотелось бы, чтобы была норма какая-то, конечно, возможно. Чтобы она была не такой агрессивной, как сейчас. В последнее время норму агрессивно навязывают. Типа, нормально, это должно быть вот так. Нормально, это вот это. Загоняя в рамки, имеешь в виду? Ну, да, возможно, да. Возможно, да. То есть, либо уже всем принять тот факт, что ненормальность — это тоже нормальность. Либо Наоборот. просто уходить от каких-то таких движений, когда почему-то кто-то за тебя должен определять, что ты делаешь, это нормально или нет. Ты вообще сам нормальный или нет. Извини, пожалуйста, человек, который говорит мне, нормальный я или ненормальный, ты не психотерапевт, Да. не психиатр, чтобы давать мне справку. Поэтому, чувак и чувиса, отвали. Есть ли темы, над которыми ты раньше шутил, но теперь не стал бы об этом шутить? Нет. Нет? Почему, на твой взгляд, стендап в юморе вообще мало женщин? Потому что это не женское дело. Это зря. Женщины не умеют шутить. Да это серьезно? Ну, хотелось бы, чтобы я это серьезно сказал. Да нет, я знаю много смешных девочек, комикес. Ну, их мало. Ну, сейчас уже достаточно, на самом деле. То есть есть целый проект женский стендап. И женщины-комики тоже проект в Ютубе от стендап-клуба. Ну, нет И тенденции. даже в жизни, я здесь, в Якутске, меня недавно прям несколько девочек, с которыми я общался, они меня искренне смешили. То есть это природная, органическая какая-то юмористическая составляющая, когда они сами того не подразумевают, то, что они говорят, это в целом построенная шутка. То есть есть сетап, есть панч, есть ожидание, есть абсурд, и они это просто говорят и не думают, что они делают юмор. И выходит смешно. И выходит смешно. А у меня тоже так же. Вот что важнее для тебя? Донести свою мысль или рассмешить? Ну, мысль, наверное, да. Раньше было Мысль? рассмешить. Да? То сейчас ты осознанно подаешь шутку, чтобы как-то вот зацепить, чтобы задумался человек. Ну да. Мгм. Точно. Мы же философы, комики, современные философы, как говорят. Поэтому, наверное, что-то, чтобы помимо смеха у людей, которые остаются в баре, в стендап-клубе, еще оставалось в головах, когда они пришли домой и такие, а вот это вот шутка, вот я сейчас о ней до сих пор думаю, это же клево. На какие темы, последний вот такой вот вопросик, ты делаешь уклон в своих выступлениях больше всего, и любишь ли ты импровизировать? Часто ли бывает, что ты импровизируешь? Обожаю, Импровизацию? да. Больше импровизацию, чем... Нет, одинаково. А как это возникает у тебя? Прям сразу? Да. Да? Реакция, да, прям сразу же идет. То есть ты там, человек засмеялся, и ты условно его вытянул и что-то Не, сказал, ну, или как? На сцену, типа, вытянуть? Не-не-не, вытянул мысленно, то есть, А, типа, ну да, вот да, ты, да. так. Да. Да, вот так вот. Блиц-опрос, смотри, у меня есть вообще короткие вопросы, и ты можешь ответить, не задумываясь. Я Да. тоже просто их придумала, не знаю. Хорошо. Погнали. Первый Погнали. вопрос. Бырпах или кумыс? Бырпах. Бырпах, конечно. Щербаков или Самбуров? Сабуров. Самый глупый вопрос, который тебе задавали в жизни. Щербаков или Сабуров? Назови 3 лучших людей в твоей сфере. Как по твоему мнению? Давай. В России или за рубежом? Давай возьмем только Россию. Только Россия? Мгм. Окей. Комиков, да, типа? Да. Топ-3 комика. Кто первый в голову приходит? Окей. Саша Малой, Мгм. Андрей Арапетов. Это именно люди, которые меня удивляют своей работой. Мгм. Давайте еще, наверное, скажем... Блин, вот эти топы всегда я не могу на них отвечать. А они возникают только, кто быстрее возникнет в голове? Гарик Аганесян. М. Ой, и Смотреть- Драк Мирзализаде еще.
На Ну, третьем короче, месте. очень много их. Ну, это топ-3, все. А дальше. Сколько нужно тебе в денег в месяц, чтобы чувствовать себя комфортно? Ну, скажем, 250. Месяц. Мгм. Благодаря твоему туру ты много где побывал. Назови 3 лучших города России, по твоему мнению. Казань, Шкарала, Санкт-Петербург. Санкт-Петербург. И самое любимое мое, я очень люблю якутский кинематограф. Да, Надеюсь, ты смотрел якутские фильмы. да. Назови 3, которые понравились или запомнились. Нет Бога, кроме меня, надо мной солнце не садится. И это, кстати, мне понравился. Нашумевшую. Айту? Это да. Айту. Нашумевшую, ой. Да, смотрел. Где... Да, смотрел. Я ее нашел. То есть это круто, что сейчас надо найти ее, чтобы посмотреть. То есть как бы найдут те, Это кто как хотят. фильм Нучча, по-моему. Очень Да, тяжело да, да. найти Да, фильм. да, да. Почувствовал нотку той проблемы, которую все обсуждают, или нет? Ни капли. Там же наши же и защищали этого. Да, в Ну, конце. то есть Думаешь, те, кто придрались? хотят, найдут то, ради чего им нужно зацепиться. Это хорошее кино, показывающее социальные проблемы, показывающее далеко не националистическое то, что там говорили. То есть сначала, в своем, как там, бревно не замечают, в нашем садинку, короче. Ну, просто в какой-то момент, я думаю, якутский кинематограф начал шуметь очень хорошо. Видимо, такие, что-то они там распоясались. Ну, я так думаю. Так, спасибо, Вася, что пришел ко Спасибо мне. вам. Очень тяжело было. Ну, не тяжело, но Да, я да, очень рада, согласен, что ты очень тяжело было. Вообще Нет. невозможно. тебя вообще захватить, взять к себе, вот так Да. пригласить. Да, возьми меня к себе. Пригласить, я реально очень рада, что Орально? ты... Реально реально. рада, что ты выделил время свое драгоценное Да, по спасибо сравнению со всеми. Ждем тебя, может быть, через год. Будешь когда-нибудь миллионником. Да. Дай Все. бог.